Короче, если в жизни проблемы, если в жизни все плохо, то надо... Надо бухать по-черному. Ура! Не ходил я, блядь, на митинг Навального, сука, отъебись. Блядь, не щемись, я тебе въебу сейчас, сука. Давай, рассказывай, хороший надежучий, блядь, давай, Алексей. Мужик приходит в баню, блядь, да? Вторую неделю привязал еще на 2 килограмма, опять не растет. На 3 недели 3 килограмма привязал. Блять, вырос аж ниже колена. Блять, такой счастливый, ебать копать. Так. Ну, а ебать не может, хуй не стоит. Приходит, блядь, приходит в баню, у того спрашивает, слышь, мужик, ну что, я, говорит, оттянул даже ниже колена. Больше, чем у тебя, блядь. А ебать не могу, что теперь делать? Он, ну как что? Я своим жопу вытираю, а ты можешь зубы чистить. На рыбалку едете? А? На рыбалку. Давай, мужики, возьмите меня с собой, пожалуйста, а? Я вас вижу, не могу понять. Ой, подожди. Ты что-то испачкал здесь. Ну подожди. Ну не снимай, что испачкал. Ну, потом ладно, снимешь, что стёр? Ира, да. А ты знаешь что-нибудь по-немецки? Я что, под столом? Да нет. Шванки там смелс. Ich liebe dich, Schweine. Ein, zwei, drei. Пердун. Один в один. Я в законе, блядь! Ты долбоёб, а не в законе. Твой рот ебал.